ここから来たやら不思議なリズム世界中どこでも Всем привет! Я Вячеслав Панаев. А я Максим Скобичевский. И вместе мы дуэт ведущих жом.ком. С удовольствием приглашаем вас посмотреть наш новый демо-ролик в этом уютном кинозале. К тому же у нас уже все готово. Кока-кол, попкорн, хорошее настроение, пленка заряжена. И поехали! В Древней Руси э, речь среднестатистического молоды составляла порядка трех часов при встрече. Прошу вас освободить руки для бурных оваций, Аплодисменты. Потому что сейчас, когда уже нас никто не перебивает из соседнего зала, и мы можем четко слышать друг друга, в этом зале появляются Дмитрий и Екатерина, ваши аплодисменты! Молодой человек, у вас так блестят часы, я хотел бы с вами познакомиться. Задаю вопрос. Какая личность свидетельница? Не отвечай сразу, я понимаю, может быть, досрочно есть, я вариант ответов. Доктор Ватсон, миссис Хадсон, профессор Мориарти, Шерлок Холмс или собака Баскервилли. Последний не считается. Но, э, так я спорил про бюджет, хотелось бы устроить небольшие шутливые, я бы даже сказал, торги, э, чтобы все вырученные средства ушли за стол молодых в президиум и стали началом для совместного бюджета. 3000 рублей! Друзья, цены растут прямо на глазах. Рынки, что делается с рынками? Они просто взрываются. 3000 рублей! Второй лот будет интересен э, тем, у кого мерзнут ножки э, в эти декабрьские холода, вы знаете, что снег и сейчас в Кубилу, в Москве, э, просто в Кубилу, сухого огромные, и, естественно, дует холодный утра, все так, как, как, должно быть в декабре. Все, за тысячи отдаем, не будет затягивать концов, пожалуйста. Деньги э, ваши стали наши, носочки наши стали наоборот да, ваши. Да никакого фотошопа это Фруктовская Фрунтовская набережная, что вы, там такой каждый день происходит. И вот такую прекрасную кошечку поймал Дима на это выступление. Друзья мои, я думаю, что это живое, я вам сразу скажу, это очень живое, это живее все будет. Можно открыть у нас правильный ответ? Есть? Э, так, правда, Путин. Владимир Владимирович плачет. Качество выше. У команды Екатерины, но у команды Дмитрия эта коса длиннее. Соответственно, в этом конкурсе поб победили сразу шесть участников. Аплодисменты, пожалуйста. По иронии судьбы сегодня получилось так, что свидетелями являются Надя и Женечка. Пожалуйста, прошу Сандерзалов от общие аплодисменты я хочу сказать, что свидетелем является Евгений. Евгений любит корейских женщин и красивые автомобили. Или наоборот. А -а. красивые женщины, корейские автомобили. Он безнадежный романтик. И сразу вам вопрос, у вас домашние животные есть? Корейская собака. Что, правда собака? Да. и живая? Нет, по вечерам. Я, я помню, по вечерам, он ее гладит. Прекрасно, спасибо. Нет, не спасибо, Вы еще куда-то. Погромче, музыка, пожалуйста. Есть и такси, но нам нечем платить. И так не за я теперь гуляю один. На нашем кассетнике кончилась пленка. первый оптечка. Махальщик его заимствовал, если я куда? Хотя, потому что... Ты не платишь. Я меня есть оптечка. Или катя? Я тебе любил. Но милить на весь. Сейчас подзадорную музыку, которую подготовил Скобичевский. А Скобичевский подготовил? подготовил Ну вот после таких-то трех тостов Я думаю, букетик-то полетит как надо И не хуже него полетит и подвесочка Под аплодисменты гостей Приглашаем молодых сюда, в центр зала Потому что сейчас мы будем разыгрывать Судьбу следующих женихов и невест Девчонки, давайте, давайте, сильнее! Прелестно! А, значит, все просто, да? кто а, ловит букетик, тот и молодец. Траекторию высчитываем, пора было. Цены на них, каски на них. Сейчас будет Давай! Так, что случилось? Не совпадает количество пальцев. У вас есть другие перчатки. Подай. Нам нужны перчатки с большим количеством пальцев. Не думал, что когда я скажу этому молодому человеку, сними трусы, пожалуйста. Обреченно а пожаловал печаль Марину Ильиничную и сказала, придется танцевать в Несмотря на то, что этот кинотеатр является всего лишь плодом нашего творческого воображения, но на вашем празднике с участием дуэта с Джон Ком, возможно, настоящее волшебство. Такое? Такое? Или даже такое? такое. До встречи на вашем празднике!